Мы были в этом году Усьмая, Аллах-Юня. И все очень удивляются, что Усьмая стала очень таким местом. Раньше казалось, туда трудно доехать, а тут 5 часов, говорят, едет в Якутске. Ну, да. Эта дорога, вот, знаешь, в 2002 году мы определяли план пятилетний для республики. Мы тогда, ну, после выборов, после формирования нового правительства республики, решили о том, что необходимо вернуться к пятилетнему планированию. Вот оттуда появилась схема Якутия 2020. Но еще до появления этой схемы мы уже начали работать по своим собственным пятилетним планам. Вот первый пятилетний план предусматривал в основном, ну, скажем так, восстановление хозяйства. Помнишь, как вышло в 90-х годах? Да. Все разрушено, по сути дела, одна только компания «Алроса» работает, даже угольная промышленность, уголь глубоко убыточный и так далее, и так далее. Ну, надо было, значит, восстановить основные базовые отрасли, привести их в порядок, значит, восстановить систему жилищно-коммунального хозяйства, ну и так далее. Короче говоря, стабилизировать, значит, развитие республики. Ну, понятно, что тогда очень много внимания уделяли и развитию инфраструктуры, для того, чтобы создать базу для экономического развития. И тогда было выдвинуто такое понятие, что ли, о том, что бесполезно заниматься строительством дорог, значит, вот так, значит, даже если есть острая нужда, значит, между пунктом А и пунктом Б. Но для начала надо создать опорную сеть автомобильных дорог, опорную, вот, которая пронизывает всю республику с востока на запад, значит, с юга, значит, и такие ключевые точки выходят. А уже к этой опорной сети потом постепенно присоединять, ну, все остальные населенные пункты по мере там остроты необходимости. И вот один из таких ключевых проектов был тогда выбран, значит, в составе опорной сети автомобильных дорог, автодорога Амга. Она идет, значит, Усьмая, вернее, значит, Якутск, Нижний Пестях, значит, дальше на Амгу, значит, село Амгу и на Усьмая. Усьмая к тому центром, к тому времени, помню, стал районный центр, раньше районный центр был Солнечный. Да. Ну вот эта дорога Амга стала такой дорогой, один из таких ключевых проектов, по которому работали. Понятно, что масштаб был большой. Значит, кроме того, и на других опорных направлениях необходимо было сконцентрировать ресурсы. Поэтому вот она своим чередом строилась, и потребовалось много лет для того, чтобы ее ввести в эксплуатацию. Вот именно это изменило положение Усьмая. Но на этом-то дело не заканчивалось. Мы начали активно работать с Хабаровским краем. Я помню. С Виктором Ивановичем Мишаевым мы встречались, и мы совместно выдвинули такой проект о том, что необходимо создать федеральную дорогу. Вот из Якутска на Аян. Да. Но это продолжение нашей автомобильной дороги Амга, да, которую надо было доводить до Аян. Да. Ну, поскольку эта дорога связывала уже два субъекта федерации, раз. Кроме того, она давала выход к морю, два. Значит, то, ну, имелись все основания для того, чтобы придать ей статус федерального. Вот мы с ним начали этим заниматься. Но и это-то еще не конец. Значит, на самом деле, тогда мы с хабаровчанами, значит, был такой продуман вопрос, что на первом этапе надо дойти до Аяна, а потом из Аяна повернуть в Хабаровский край непосредственно, значит, и дойти до Комсомольска-на-Амуре. Потому что там, на самом деле, вдоль трассы БАМ была тоже автомобильная дорога. Ну, она примерно шла как трасса БАМ. Вот в районе Полина Цепенко и так далее. Вот туда надо было выйти. Через Чумяка. До Комсомольска-на-Амуре, да, через Чумяка. Значит, тогда, ну, республика, понятно, она получала бы выход к морю, раз, и прямой путь на Дальний Восток. Не надо было делать петлю через Амурскую область, для того, чтобы попасть в Приморье, или в Хабаровский край, значит, и так далее. Поэтому вот этот проект, он, конечно, в тех исторических условиях, ну, будем говорить, такого развития не получил, потому что там другие заботы и задачи были, значит, всякие кризисы и так далее. Но, в принципе, как бы его надо реализовывать до конца.
Ведь больше того, надо на самом деле, значит, из Комсомольска на Амуре, значит, автомобильная дорога продолжает до Владивостока. Там между Хабаровском и Владивостоком, если помнишь, есть дорога Уссурий. Да. Мы ездили с вами. Вторая дорога, значит, так, которую начинали строить в советское время, Да. которая между Хребтами и Сахалиником, значит, на находке, грубо говоря. Да. Вот ее тоже надо было. Начало было в Хабаровске. И по этой Начало. дороге ездили, она Да. асфальтированная, нормальная, но доходит только до Бичевой. Ага. А для чего нужны вот эти дороги? Казалось бы, ну вот есть же море рядом. Значит, на самом деле, для того, чтобы в полной мере использовать морские возможности, необходимо, чтобы удобные бухты, которые есть на Дальнем Востоке, начиная от Пассиета и заканчивая Николаевском на Амуре, все получили выход, значит, на дорожную сеть Российской Федерации. И все по возможности были связаны между собой. Вот поэтому вот эта дорога, Якутск-Аян, дальше Комсомольск на Амуре, значит, и прямо на находку, она могла бы, конечно, сыграть огромную роль, вот, как один из опорных каркасов для Дальнего Востока. Вот к этому надо возвращаться, к этим проектам. Об освоении Эльгинского месторождения Да. углей. Да. С Эльгой история ведь довольно длинная. Значит, вообще говоря, геологические работы на Эльге велись еще в конце 80-х годов. А в 90-е годы они продолжились, несмотря на всю разработку в стране, в геологии и так далее. Этим занималась Южная Курская экспедиция геологическая. Значит, так. И в конечном итоге месторождение было поставлено на баланс. Там, значит, 2 миллиарда тонн угля балансовых запасов, причем уголь очень такой, который пользуется большим спросом. На самом деле перспектива этого месторождения еще больше. Там прогнозные ресурсы до 5 миллиардов, а может быть и больше. Значит, конечно, уже тогда, в 90-е годы, впервые в республике вместе с Якутуглем, генеральным директором Якутугля тогда был Баулин Анатолий Васильевич, вот началось обсуждение, а что и как делать, работать по Эльге. И, конечно же, ключевой вопрос, прорабатывались схемы, значит, а как оттуда вывозить уголь. Ведь это не только учеты на куличках, это еще такое место, где нога человеческая особо не ступала. Там красивейшее озеро Такко, жемчужина, будем говорить, Дальнего Востока по красоте. Но это абсолютно был недоступный район. Кроме геологов, на вертолетах туда особо никто не попадал. Ну или по зимнику там что-то завозили для геологов и так далее. Вот как оттуда выйти? Ну, рассматривалось, конечно, несколько вариантов. И вот тогда нам казался наиболее перспективный вариант, если железная дорога будет построена из Эльги прямо на выход на море, Да. Охотское море. Да. Но мы тогда рассматривали, значит, конечной точкой Аян. Да. Аян. Ну, вы знаете о том, что, значит, вот нынешние владельцы этого месторождения, значит, они тоже первоначально на Аян хотели выйти. Ну, там не получилось согласовать этот вопрос, они там свернули на Чумикан, так? Значит, как бы, но трасса у нас по-другому проходила. Она проходила в основном по территории Якутии, выходя потом на Хабаровский край, между горными хребтами. Значит, а сейчас она в основном будет, значит, из Эльги и в основном пойдет по территории Амурской области, Хабаровского края. Почему я считаю этот вариант более оптимальным? Ну, не только из такого местничества, да, вот Якутия и так далее, а потому что мы предполагали и предполагаем, значит, что и для этого есть основания, что вот на таком пути, о котором я говорю, мы встретим еще много разных месторождений, разных полезных ископаемых. И поэтому эта железная дорога могла служить одновременно для многих целей. А кроме того, по мере развития событий мы думали о том, что железная дорога должна оттуда, из Эльги, прийти и в Нерюнгри. Больше того, если так посмотреть на геологические карты, то уже сегодня видно, что между Нерюнгри и Эльгой, вот, по предполагаемой трассе железной дороги, значит, уже сейчас выявляется очень перспективная на уголь площадь. А там еще есть и другие полезные ископаемые, например, железная руда, значит, редкоземельные элементы и так далее, и так далее. Но жизнь распорядилась по-другому. Вы знаете о том, что в конечном итоге получилось так, что мы в 2007 году заложили железную дорогу Улак-Эльга. Самый прямой путь для выхода на Байкало-Амурскую магистраль. Да. Значит, так, Улак-Эльга. Это тогда другого возможности по деньгам не было.
И это сыграло свою, значит, очень такую позитивную роль. Другой вопрос, что теперь уже провозных мощностей Байкало-Амурской магистрали не хватает для вывоза угля на восток. Да. Значит, и поэтому логично стал вопрос о том, что надо строить параллельную магистраль. Значит, ну вот сам по себе факт о том, что стройка начинается, я воспринимаю как чрезвычайно положительно. Что касается трассы, то я считал бы, что она должна пройти несколько севернее. Но это, как говорится, детали частности. Имеется в виду Чумикам, сам выбор порта, вы как считаете? Ну, я всегда считал, что порт более целесообразно разместить на Аяне. Да. На Аяне с точки зрения подходов к самой бухте, с точки зрения глубины, Да. значит, с точки зрения, значит, ну и как бы теперь это свяжите с планом нашей автомобильной дороги, значит, Якутск, Усмая, Аян, ну и так далее. То есть, Аян стал бы такой ключевой точкой, входной точкой, значит, для наших операций в Азиатско-Тихоокеанском регионе. Если туда пришла железная дорога, туда, через Аян, можно было в Россию доставлять разные грузы, в том числе на Якутск по автомобильной дороге. Да. А с другой стороны, оттуда выход на нашей продукции. Ну, жизнь вот так распорядилась. И дальше в Якутск, через мост Якутск, Да, да. третий выход в океан. Ну, на самом деле, вы, может быть, знаете о том, что я неоднократно выступал в средствах массовой информации уже на протяжении не меньше 10 лет. О том, что ключевая проблема Российской Федерации заключается в том, что наша страна не имеет до конца завершенной сетки магистральных железных и автомобильных дорог, магистральных, к которым потом можно подключаться, присоединяться и так далее, которые бы как обручем связали всю страну. Вот между Востоком и Западом нашей страны, по сути дела, существует одна единственная магистраль. Транссибирская магистраль дорожная. Да. Значит, так. Иногда говорят, ну вот у нас есть вторая магистраль, это БАМ. На самом деле БАМ надо всегда рассматривать как ветку Транссибирской магистрали. Ее трудно рассматривать как самостоятельную дорогу. Почему? Потому что в Тайшете она сходится с Транссибом, и дальше на запад опять одна нитка пошла. Угу. Вот помните, было наводнение в Иркутской области, в Тулуне? В Тулуне было, да. Размыло мост, да, значит, на автомобильной дороге и так далее, и так далее. Тайшет чуть-чуть севернее Тулуна. И вот автомобильное движение между западом и востоком страны прервалось, потому что другого пути нету. Вот этот Московский тракт, значит, наша знаменитая автомобильная дорога, значит, на несколько дней прервалось полностью автомобильное сообщение. Если бы такая авария произошла чуть-чуть севернее в Тулуне, то же дорожное сообщение прервалось. Представьте, две части страны разорваны. Поэтому необходимо срочно делать, значит, две новых трансконтинентальных, будем говорить, широтных магистралей. Северо-Сибирская магистраль и, значит, Трансарктическая магистраль железнодорожная. Что такое Северо-Сибирская магистраль? Значит, вот как бы на самом деле этот проект неоднократно рассматривался. Если вы посмотрите на карту железных дорог России, то вы увидите, что существуют такие, казалось бы, необъяснимые отрезки. Ну, например, значит, из Ачинска, это Красноярский край, дорога идет в Лесосибирск, это на север, и там обрывается. Из Томска в Белый Яр, и там обрывается. И что это такое? Или на Богучаново дорога. Что это такое? Это на самом деле отрезки, которые когда-то строились для того, чтобы сделать от Транссиба подводящие пути для новой Северо-Сибирской магистрали. Это конечный пункт на Северо-Сибирской магистрали. Как она должна пройти? Она должна связать европейскую часть с азиатской частью. Вот она должна идти примерно по такому маршруту, на мой взгляд. Магадан, Якутск, в Якутске через мост на значит, левый берег Лены, значит, дальше через Усть-Кут, значит, или Усть-Илим лучше, значит, на Лесосибирск, и это Енисейск, значит, вот через Белоярск, это Томск, Колпашево, это на Оби, Новосибирская область, значит, потом, значит, прямиком на Сургут, и из Сургута, значит, на Урал. На Урал это район, такой там есть Ивдель, такой населенный пункт, Северный Урал. И оттуда она должна выйти в первую очередь на порты Северного Ледовитого океана. Куда? В Архангельск,
Значит, там есть пункт такой Индиго, в Ненецком округе. Значит, там удобное место для нового глубоководного порта. В эту Индигу и аж до Мурманска. Ну и ответвление, допустим, на Санкт-Петербург и все остальное прочее. Мы должны связать этой дорогой параллельно Транссибу, значит, как бы всю Россию. Мы должны при помощи этой дороги связать главные наши порты на Ледовитом океане с портами на Тихом океане. Вот смотри-ка, вот сейчас обострилась ситуация, значит, в Европе, да, в связи с событиями на Украине и так далее. Что там происходит? Эстония и прибалтийские страны выступают с такой идеей о том, что Балтийское море – это внутреннее море НАТО, и надо заблокировать выход России, значит, из Финского залива и в Финский залив. И для этого у них есть все возможности. Значит, так. И Финский залив можно перекрыть, и дальше проливы Категат и Скагеррак, которые находятся в Дании, который город создает. Это Финское море, то есть Балтийское море для нас это может в любой момент оказаться западным морем. Черное море, значит, оно тоже через Босфор до Данилы в любой момент может быть перекрыто, тем более, что там находятся вокруг все страны НАТО. Значит, ни торгово-экономических связей, ни военных. А, значит, как осуществлять перевозку грузов, маневры и так далее из Азии в Европу, и в том числе, значит, оборонных и все остальное прочее. Вот надо связывать порты Северного Ледовитого океана, который находится на западе страны. А порт там хороший, Мурманск, отличный порт. Новоархангельск, это еще советский проект. В Индиге царь еще собирался строить, значит, большой порт, потому что там очень большие глубины на берегу Северного Ледовитого океана, до 60 метров. С Тихим океаном всю страну как обруч. Ну и вторая Транссибирская магистраль, она, контур ее появляется. Помните знаменитая северная железнодорожная магистраль, песня-то по тундре, по широкой дороге. Значит, она идет, значит, на Лабытнанге. Это на берегу реки Аби возле Салихарда. Там делается мост сейчас. Она будет идти на Салихард, потом на Дым и потом до станции Карачаево. Вот такой путь сейчас делается, это называется северный широтный ход. Он делается в основном для газовой промышленности, для того, чтобы поддержать новые проекты газовой России на Ямале, будущие проекты на Гыданском полуострове и так далее. Значит, а вот этот кусочек, который от Лабытнанги, значит, и до Карачаева сейчас, что это за кусочек? Это половина знаменитого 501-го сталинского проекта. Помните, дорога строилась значит, грубо говоря, на рейс. Ну, через Игарку. На Салихарде был, все есть. Да. Вот этот проект надо дальше восстанавливать. А потом его поворачивать прямо через Таймыр, значит, на Якутию и, значит, на Чукотку. Через Жиганск. Возможно, через Жиганск, да. Возможно, через Жиганск. Да, весной был через Жиганск. Вот. И так далее. Вот эти дороги, они как обруч страну должны связать. А между ними, конечно, появятся, ну, такие вот соединяющие линии. Вот типа, знаете, как вот тогда наша АЯМ превратится в соединяющую линию между Транссибом и Северо-Сибирской магистралью. Вот эта задача, которую хорошо понимали, значит, и в царское время, и советские руководители. Значит, в Советском Союзе просто до этого руки не доходили. Значит, они вот БАМ начали, как начало Транссиба, то есть Севсиба. Знаете, есть такая история, вот Семен Захарович Борисов, он в своих воспоминаниях, значит, устно говорил примерно так, что в начале 50-х годов они с Ильей Винокуровым, который был первым секретарем обкома, прибыли в Москву для встречи с Иосифом Виссарионовичем Сталиным. И вот главный вопрос, который они поставили, это необходимое строительство железной дороги, значит, АЯМ на Якутск. Тогда Сталин им сказал: я знаю, что эта дорога необходима, значит, так, но вы поймите, что сейчас страна находится в разрухе после Великой Отечественной войны. Мы должны восстановить народное хозяйство, значит, мы должны, значит, как бы восстановить железные дороги, которые тоже были разрушены. И потом приступим к АЯМу. Он сказал, что это будет через 30-35 лет. Вот отсчитай.
это начало 50-х годов, прибавив 35 лет, это как раз В 90-м году. 87-90 годы, как раз вот она, как он и говорил, и начала строиться. То есть он понимал, и у них тогда в голове это было, значит, продолжение этой дороги. Вот я лично видел отчет, секретный отчет экспедиции, которая была высажена в Якутии наверное, в 49 году. Они делали технико-экономическое обоснование строительства Амуро-Якутской железной дороги, значит, и с продолжением ее на Хангу, чтобы потом выйти на Магадан. Но вот наша экспедиция, которая была в Якутии, занималась участком до Хангы. На Магадан там другая, от Хангы до Магадана экспедиция. Вот в этом отчете было нарисовано, знаете, как всегда, проектировщики рассчитывают грузы, откуда они, как будут приходить, какая будет загрузка железной дороги, что повезем туда, что обратно и так далее, и так далее. Я был несказанно удивлен. Они считали, что к тому моменту, когда железная дорога придет от БАМа на Якутск, уже будет железная дорога с севера. Вот оттуда, из Та, Игарки. которая северная, или та, которая средняя сибирская? Нет, арктическая. Ну, арктическая. Да. Вот как они размышляли. Оттуда, из Игарка до Динки. Поэтому замыслы всегда были такие, значит, по мере необходимости они реализовывались. Но сейчас, можно сказать так, что плохо, что вопрос не в том, что ничего не делается, потому что это невозможно. Там, денег нет, того, деньги всегда есть. Ну, понимания такого нет о том, что... Понимания такого нет, что страна нуждается в этом. Вот сейчас, может быть, события вот эти заставят подумать над тем, как дальше развивать инфраструктуру. Поэтому вот такое дело. Там был отрезок, который всегда разговаривали, это про Джалинду. Через выход Сковородина, Джалинда и на север, в нашу сторону. Там была такая идея от Сковородино до Джалинды. Значит, на самом деле есть железная дорога, но она такая, значит, была построена, наверное, все-таки это в таких оборонных нуждах, значит, и она не действующая, по сути дела. То есть, по сути дела, если этим проектом заниматься, надо сделать новый проект. Я 2 раза был там, рельсы лежат, это есть однопутка. И они говорят, что вот эта дорога пользовалась для того, чтобы, когда по Амуру ходили пароходы, и вот это была доставлять грузы параллельно к Транссибу до этой самой порта. Да. Значит, ну а плюс там же граница идет, там прям по фарватеру граница. Это поддержка еще, значит, пограничья нашего на время Че. Ну вот. Джалинда, напротив Джалинды находится Махэ, это уже Китайская Народная Республика. Значит, этот Махэ, он, я не знаю, сейчас он связан или нет с железной дорогой. Раньше туда китайской железной дороги не было, а сейчас она есть. И вот ставился вопрос о том, что линию, значит, можно продолжить из Сковородино через Джалинду на Махэ и там связаться с китайскими железными дорогами. Тогда, значит, грузы Китайской Народной Республики можно вывести на Северный морской путь. Как? По Аяму, значит, на Якутск, Нижнебестях. Там перегрузка на корабле Река-Моря и поехали по Северному пути. Значит, так. И этот проект мы так реально рассматривали тогда у себя. Значит, обсуждали его, там варианты разные, значит, но до переговоров с Китайской Народной Республикой дело не дошло. И первоочередной проект считался, это вот мостовые переходы. Мостовой переход в районе Ленинского, это еврейская автономная область, мост Благовещенский. И самое главное, тогда активно прорабатывался вопрос, и почему-то он очень не двигался никак. Это железнодорожные переходы Приморье-1, Приморье-2. Значит, выход из Китая через Приморье на Транссиб. И вот этому все внимание было. Так? И этот проект, как бы, он был принят сведением Минтрансом, но отложен. Ну, в принципе, жизнь идет, к нему можно теперь возвращаться. В 2018 году был, специально меня пригласили в Китай, там Академия Нового Китая. И в Харбине они проводили свои секции, как бы, насчет своих этих дорог. И меня
попросили прочитать лекцию, в каком состоянии и может быть такое по выходу Джалинда, Якутск. И ну, они личные пути как-то не рассматривают всерьез. Это говорят, что там всего лишь раз в 2 месяца, почему-то не было 2 месяца. И выход Аян. Но я рассказал, что ситуация была, что разговоры были, вот эти все проекты какие-то существовали, но пока в таком состоянии. А с Аяна до Якутска 1200 километров. До Нюрнберга 800 у нас. С Нюрнберга до Находки 2000 километров. То есть получается как бы равноценные. А китайцы спрашивали меня, там были какие-то, ну, много народу было, вопросы задавали, если китайская сторона будет инвестировать и строить дорогу с Якутска до Аяна, какие-то преференции для того, чтобы выхода провинции Хэйхунцзян к морю, будет или нет? Это такой вопрос. Я как раз портрет Путина не показал, я говорю, вот спросите Владимира Владимировича в этом экране. Но китайцы вот этот путь считают, и они несколько раз выражали готовность, что у них дорога дошла и запустили, показывали по этому экрану, как запускают там вокзал, это Мэхэ. И они готовы. В этом году на днях буквально Шимохин ездил туда, в Джалинду, и говорит, что двинем стоит. И даже живя в другой Якутии, возьмет себе вот этот кусок, который был в Джалинде. Очень интересный вопрос. Там получается до Нюрнберга 470 километров. Там еще с китайцами, когда разговаривали, они говорили, что может быть выход через китайские железные дороги на южные порты, типа Шанхай там, и так далее, что можно не через Владивосток идти, а можно туда выйти на моря, на мировую торговлю, прожект. Вот видишь, они об этом думают. Значит, это стратегическое мышление. Значит, так, а мы вот как бы мыслим 7-минутными задачами. Вот некуда уголь девать, давай бам расширять, понимаешь, так, вот, и так далее, и так далее. А заранее предусмотреть, ведь это на самом деле действительно очень важно. Вот знаешь, есть такая наука геополитика. Да. Вот она была разработана в 19 веке. Одним, не он только один, но одним из основателей является такой Маккиннер. Это, значит, английский, значит, ученый, географ и так далее. Вот он говорил, что есть такое понятие Хартленд. Это, значит, территория Евразии, которая, ну, на которой сейчас находится Россия, но не только Россия, Средняя Азия, Восточная Европа. Это, значит, Хартленд. Кто владеет этим Хартлендом, тот, значит, является мировой державой. Вот Советский Союз был таким. Вот он был Хартлендом. Да? Он главнейшая сухопутная держава. А есть морские цивилизации. Между ними всегда идет, значит, борьба. Телурократия, сталасократия. Значит, и сила, будем говорить, как бы морских держав в том, что они всегда блокируют выходы в море. Поэтому вот для таких континентальных держав крайне важно иметь пункты выхода, значит, в океан и так далее. Вот для России это как раз написано, понимаешь, так? Он-то был колонизатором английским и для своих писал. Или такой был знаменитый теоретик военно-морского искусства, который считается основоположником морской стратегии, адмирал Мэхэ, американец. Ну, не адмирал, капитан его называют. Вот он тогда уже изложил такую теорию, что морское могущество не может не базироваться на прибрежных зонах. И ширина прибрежной зоны должна быть такая, во-первых, чтобы она могла обеспечивать флот, во-вторых, она должна иметь выходы вглубь страны. Вот представь себе Тихоокеанский флот России, военный флот, морское могущество. Ну что он имеет? Какой он имеет поддержку с берега? Никакой. Значит, трансепт в районе Владивостока может перерезать, понимаешь, значит, и база Владивостока засохнет. Значит, Петропавловск-Камчатский вообще в стороне находится. Значит, там блокируют выходы из Авачинской бухты и все. Никакого. Значит, потому что у нее нет связи со всей страной Центральной России. Вот почему на Дальний Восток надо строить железные дороги. На Аян.
на Магадан, значит, а потом еще связать Владивосток или Находку через Аян с Магаданом, чтобы это сделать ответвление на каждую удобную бухту. И все эти удобные бухты занять портами, вот, про которые китайцы говорят. Порты для вывоза, ввоза и так далее, и так далее. Таких портов можно создать десяток, начиная от Пассиета и кончая, значит, Магаданом, с десяток. Каждый из них по-разному, значит, пригодится, потому что разные там условия судоходства и все остальное прочее, льды, не льды, глубина, значит, все остальное прочее. Ну вот этой частью надо заниматься. Петух клюнет, придется заниматься. Я хочу напомнить, что железная дорога от Ленинграда, ну скажем так, Санкт-Петербурга, значит, до Мурманска, была, когда начала строительство, когда она была построена? В 1914 году, в годы Первой мировой войны. Да, когда только перекрыли Балтийское море немцы. Да. Вот как сейчас назревает ситуация. Вот тогда бросили все, начали строить железную дорогу. Ну что, мы будем ждать, что ли, этого? Поэтому это совершенно правильный проект. Но я хочу показать разницу в мышлении китайцев и наших. Видишь, они думают, Хелузяна вывести надо на море. Да. Значит, Хелузян можно вывести на море разными путями, через Приморский край, да? Значит, и даже такой путь они рассматривают как важный, нужный, эффективный. И правильно делают. А мы разве рассматриваем, значит, это? И вот был в Чумикане, там на берегу у нас хорошая фотография есть. Там до горизонта огромные вот эти глыбы льда. Они говорят, что в связи с тем, что очень высокие приливы, 8 до 12 метров буквально, самые неблагоприятные вот эти все самые явления, и глубины очень маленькие, 5 метров, 3 метра, 5 метров самое глубокое место. В Чумикане так такового порта нет, там суда подходят и лихтерами, или там чем-нибудь, перевозка занимается до на место, где вот это поставить. И я вот гидроморфологами дружу в Владивостоке, там Рабкоис Петр Федорович, он самый лучший профессор. Он говорит, самое дурное место для морских перевозок это Чумика, всему Охотскому морю. Там есть татарское течение, которое забывает льдами то место. И, во-вторых, эти глубины, и в-третьих, то, что там эти льды. Это все забивается, и самая маленькая навигация. И поэтому, когда мы с ним разговаривали, когда вот это пошел разговор, когда Лян идет на Чумикан строить, я говорю, как это? Так невозможно строить. А в то же время он дает такое, это самое, буквально мне от руки написал, я храню его, самые лучшие условия для порта – это Аян. Конечно, Аян. Но когда вот вы говорите насчет Магадана, ну, может быть, там стоило бы для начала вот именно идти в Аян? Ну, это два одинаковых проекта. Да. Значит, вернее, смотри-ка, на Аян это проект, который связан непосредственно с интересами компании, значит, и так далее, и так далее. Вот выход на Аян. Значит, потому что в этом направлении главная магистраль это Байкало-Амурская магистраль с точки зрения государства. А значит, на Магадан надо вести железную дорогу из Якутска, независимо от интересов разных компаний. Эта дорога должна быть стратегического назначения для общегосударственных целей. Сама по себе, я вскользь скажу, она быстро окупится, потому что в 2000-е годы, в первом десятилетии 2000-х годов, мы с губернатором Магаданской области Николаем Николаевичем Дудовым поставили вопрос федеральному правительству, что на самом деле как бы золотая промышленность, она исчерпывает себя. Потому что крупных запасов золота нет для создания горно-обогатительных комбинатов и таких подобных нашей Нежданинки, или вот у них Наталка, этот знаменитый проект, да? Там работают крупные компании, а все остальное это остались россыпи. Но тем не менее перспективы хорошие. И тогда по нашему совместному обращению, и в 2005 году президент Владимир Владимирович Путин проводил в Магадане специальное совещание по золоту, мы там эту тему обсуждали активно. Были выделены большие деньги на геологоразведочные работы. И в результате была выделена так называемая Яно-Колымская металлогеническая группа, в которой, значит, выявлены отличные перспективы на золото и на серебро.
значит, ну и редкоземельные элементы. Подписывали золотоносную провинцию. Да, ну она вот по науке там называется Яно-Колымская металлогеническая провинция. Почему металлогеническая? Потому что там кроме золота и серебра они еще выявили перспективные возможности по редкоземельным и другим элементам. То есть они как бы делали комплекс населенной территории. Вот приход железной дороги раз, и линия электропередач из Якутии на Магадан, два магистральные, значит, дают все возможности для развития там крупных промышленных узлов. Поэтому она и в этом отношении себя окупится. А кроме того, надо иметь в виду, что вот сейчас как-то разговоры ушли на задний план, но ведь в свое время начинались и считалось очень перспективным на нефть и газ шельф Охотского моря, в том числе в районе Магадана. На нефть и газ. Шельф. На нефть и газ. Да. Ну, это то, что на Сахалине добывают. Продолжение. Да, продолжение шельфа Охотского моря. Да. Это раз, значит, а кроме того, как бы существует рыбная промышленность. Помните, была такая теория импортозамещения, вот, начиная в 2014 году, когда вот начали делать первые ограничения на Российскую Федерацию накладывать, то, значит, вот много писалось о том, что рыбная промышленность Дальнего Востока, она мгновенно вытеснит норвежскую промышленность. Вытеснила? Нет. И близко не вытеснила. Значит, до сих пор рыбная промышленность России находится в таком примитивном состоянии. Значит, вот они в море ловят, рыбу перегружают на корейские и японские суда и там прям продают, конечно. Ну, конечно, сейчас более-менее там порядком занимаются, контролем, чтобы платили пошлины и все остальное прочее. А почему она не уходит на Российскую Федерацию? Почему? Да потому что нету приемных мощностей, холодильников и нету специальной системы транспорта, рефрижераторы, которые бы как челноки ходили. Ну, например, вот на Дальнем Востоке сейчас порядка 100 тысяч тонн мощности холодильных для приема рыбы. А только в одном южнокорейском порту Пусан миллион тонн. Миллион. Вот, пожалуйста, Охотское море одно из самых богатых на планете рыбы. Значит, Магадан и поехали, значит, на Якутию и дальше на всю страну завози эту рыбу, понимаешь, там. Ну и другие вещи. Оборона, значит, флот Тихоокеанский. Я с вашей подачи был на совещании, когда первый раз по спредам был, военные были, и по доверенности там был, Сергей Ионов был, будучи министром обороны. Там выступали по вопросам портов, моряки были. И какой-то капитан Ранга выступал насчет Востока, что там присутствие Лапируса тоже он охватил. И говорит, кровь из носу нам нужен Кипаяна. Что? Баяне? Ну правильно, смотри. Он говорил, что у нас никто даже без заварухи закроет Цусиму, закроет Лапирусу, зачем нам Восток в этом случае. Правильно? Да. А если говорить вот Охотское море, имеется в виду Аян, имеет такую структуру, что там у нас 2 или 3, говорил, пролива выльцев, которые нырнули и никто не видит. Или прошли, и никто не заметил. И он буквально говорил, что это нужен как воздух сегодня. Вот 2005 или 2004 год. Конечно же нужен. Ну вот представь себе, Петропавловск-Камчатский, главная наша база. Ну выход из Аварческой бухты перекрыл, и дело конец. Раньше как было? Раньше, когда наши подводные лодки стратегически выходили на дежурство из Петропавловска с ядерным вооруженным бортом, их там уже ждали американцы и, значит, пристраивались, и следом за ними шли. Вот так вот было. Значит, так. Ну и сейчас, конечно, техника изменилась и все остальное прочее, но это уязвимое, значит, место вот с этой точки зрения. Оно единственное не имеет ни с чем никакой связи. А, значит, дальше Курилы. Вот помнишь, такие были разговоры насчет этих Курил? Да совсем недавно. Значит, чуть ли не мы сдавать их собирались. Да. Всякие разные там Абы, понимаешь, значит, там Путин, эти бесконечные встречи, там совместная деятельность и так далее, и так далее. Значит, и такое ползучее проникновение японцев туда. Это глубочайшая ошибка. Курилы имеют двойное значение. Это защита от входа в южную часть Японского моря и в Охотское море иностранных
значит, военных судов, подводных лодок и все остальное прочее, потому что ты эти проливы контролируешь. Это защита. А с другой стороны, значит, вот атомные подводные лодки, ракетоносцы, значит, они действительно могут выйти через эти пролив Екатерины и так далее, это на юге, и выйти, значит, прямо в океан, никто там нигде не обнаружит исчез вещей. А с третьей стороны, атомные подводные лодки, ракетоносцы могут зайти в Охотское море и оттуда наносить свои удары. И они защищены Курильскими островами от ударных противокорабельных группировок Соединенных Штатов Америки. Но если они туда вошли, где им потом обслуживаться, базироваться? Ну вот, Магадан и потому что Владивосток, это совершенно верно, значит, перекрыт Сусемский пролив и делу конец. И, значит, пролив между Сахалином и, значит, и, ну, пролив Лаперуза и Хоккайдо. Вот почему, помнишь Первую мировую войну? Почему мы проиграли Первую мировую войну? Вернее, не Первую мировую, а русско-японскую 1905 года, 1903-1905 год. Значит, у нас там на Дальнем Востоке, ну, практически не было сил. Значит, и надо было осуществить переброску сил. Значит, тогда железная дорога, Транссиб, значит, еще не был до конца создан. Значит, были проблемы в районе Байкала и так далее, и так далее. Вот тогда впервые русские инженеры, значит, сделали по льду Байкала временные железную дорогу. И это позволило в конечном итоге перебросить в Манчжурию огромные сухопутные силы. К 1905 году мы уже имели там большое превосходство над японцами, и в принципе дело шло к поражению японскому. Но, значит, военно-морской флот, эскадра Рождественского, адмирал, вышла, значит, из Санкт-Петербурга и двинулась на Дальний Восток. И они потерпели поражение при Цусиме. Да. Почему они там потерпели поражение? Да потому что они входили в это узкое горло, где уже ждал их адмирал Тога, который как в тире, понимаешь, их там перестрелял всех. И некуда деться. Значит, другого пути, значит, не было, потому что другой путь опять вокруг через Японию, конечно, и так далее. Вот и все. Значит, я не говорю, конечно, такие вещи, как более современные корабли, более современное оружие, искусство флотоводцев. Адмирал Тога действительно был великий человек. Да? Ну вот он, с другой стороны, ему все благоприятствовало. Он свои корабли выстроил, как надо в строй. Значит, и замочил их, как в тире. Все. Вот это должно настраивать, потому что у нас сейчас есть же такое понимание о том, что вот будет война, ядерное оружие там и все. Она, и ядерное оружие надо с умом применить, это раз. Значит, и она и безъядерная может быть, какая хочешь, это два. Поэтому вот этот военно-стратегический аспект, хорошо, что вспомнил вот эту вещь. Действительно, значит, Аян и Магадан надо превращать еще и в военно-морские базы. В Магадане можно основные гражданские перевести в Волу, и там другие бухты, а там сделать мощную военно-морскую базу. Жизнь к этому должна нас подтолкнуть.